конце 80-х компания Suzuki решила выпустить мотоцикл с абсолютно уникальной внешностью, которая должна была потрясти рынок. Поэтому за помощью японцы обратились к немецкой дизайнерской компании Target Design. Нарисовать новый байк взялась команда Ханса Мутта, бывшего начальника отдела дизайна BMW. Перед ними поставили задачу создать мотоцикл с узнаваемой новой концепцией. Так в 1979 году появился прототип, который в итоге с минимальными изменениями был воплощен в серийную модель Suzuki GSX 1100S Katana, представленную в 1981 году. Философия этого дизайна от Target заключалась в общей компактности мотоцикла и снижении производительных затрат. Например, горловина бака была смещена в сторону, чтобы сварной шов был непрерывным, а приборная панель выполнена единой деталью, с совмещенным спидометром и тахометром. А чтобы подчеркнуть дизайн, мотоцикл имел двухцветное сиденье и переднее крыло с окрашенной в черный цвет задней частью. Однако прежде чем выпустить окончательную серийную модель, японцы несколько раз испытывали мотоцикл в аэродинамичной трубе, постоянно пересматривая и изменяя детали экстерьера катаны, пока не пришли к максимально их устраивающему варианту. Благодаря этому управляемость и стабильность катаны на высокой скорости были выше всяких похвал. Райдер, лежа на байке, образовывал гладкую поверхность с минимальным сопротивлением набегающему потоку воздуха, который мотоцикл рассекал как меч катана. Общий дизайн, как следует из названия, и создает эффект японского меча. Однако, когда райдер едет в обычной позе, то получается все совсем наоборот. Вместо того, чтобы аккуратно поднимать поток воздуха над мотоциклистом, обтекатель из-за своего размера естественно направляет его в грудь, создавая сильную турбулентность. И на скорости по 200 катана вынуждена бороться с ветром, из-за чего тут же теряет устойчивость. Новый мотоцикл оснащался одним из лучших двигателей компании от модели GSX-S, который за долгие годы завоевал хорошую репутацию, благодаря надежности и плавности хода. Это четырехтактная 1074-кубовая 16-клапанная четверка, которая была немного доработана и стала выдавать вместо 99 111 лошадиных сил максимальной мощности на 9500 оборотов в минуту и 97 Нм крутящего момента на 6500. После выпуска GSX 1100S Katana компания заявила, что это самый быстрый мотоцикл массового производства в мире, гарантируя, что его новый внешний вид соответствует беспрецедентному уровню производительности. В цикле соревновательных испытаний на трассе журнал Канада зафиксировал максимальную скорость мотоцикла в 237 км в час. Следующим был Kawasaki GPZ 1100 со скоростью 225 км в час, за которым следовали La Verde Mirage 1200 со скоростью 222 км в час, Yamaha XJ650 Turbo 207 км в час, Ducati 900 SS 204 км в час и Honda CX500 Turbo 203 км в час. За питание отвечают 4 карбюратора Mikuni с 34 мм диффузорами. Средний заявленный расход топлива составляет 6,5 литров на 100 км пути. Бак вмещает аж 22 литра топлива. Снаряженная масса составляет 243 кг. Подвеска GSX 1100S Katana состояла из передней регулируемой телескопической вилки с ходом 150 мм, а сзади устанавливался маятник с двумя также регулируемыми амортизаторами.
ход которых составлял 109 мм. За торможение отвечали два 275 мм тормозных диска с двухпоршневыми суппортами спереди и один такого же размера диск сзади, которые со своей задачей справлялись на отлично. Трансмиссия представлена пятиступенчатой коробкой передач и цепным приводом. Габариты модели следующие. Длина составляет 2260 мм, высота 1205 мм, ширина 715, высота по седлу 790, дорожный просвет 175 мм. Колесная база составляет 1520 мм. Так что же в итоге? Настолько радикальным был отход дизайна от всех предыдущих мотоциклов рынка, что большинство крупных мотожурналов той эпохи считали, что дизайн не понравится массам. Тем не менее, Катана имела свой успех в продажах, и это оказало дальнейшее влияние на дизайн мотоцикла. Даже сейчас, спустя 30 лет, эта Катана приковывает взгляд и вызывает желание обладать ей. Не зря Сузуки представили в 2019 году современное исполнение этого мотоцикла. Hmm.